В ефірі «Вечірня кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю протягом п'яти років в Україні та за її межами проходять семінари і тренінги з оздоровчих практик тіла і психоемоційного стану людини. Проводить їх харків'янин Ігор Філіпов. Я зацікавилася методикою і вирішила запросити автора до нашої студії. Давайте знайомитися із ним ближче. Игорь, я приветствую вас в программе Вы Чернякава. Добрый вечер. Здравствуйте, Ирина. Говорят о том, что вы знаете ответы на многие вопросы. Но У меня есть один. Наверное, он волнует многих людей в этой жизни: как быть здоровым? В детстве часто болел. А чем вы болели? Это были воспаления легких, это проблемы с пищеварительной системой, бронхит. В общем, за зиму я раза 3-4 болел точно. Ну, как видимо это был слабый иммунитет а, как я уже позже понял скорее всего это была малоподвижность а, я не закалялся а, питание было обычное как у всех детей как у всех среднестатистических семей вот. я начал заниматься спортом с 5 6 класса начал заниматься баскетболом стало легче но в любом случае болезни еще были а, после начал заниматься класса с 9 активно рукопашным боем бокс, рукопашный бой, начал закаляться. И в целом ни разу я не заболел. Сейчас я понимаю, что я делал правильно это, то есть потому что окунаться в холодную воду тоже нужно придерживаться определенных технологий. А как вам так удалось не заболеть? Ведь делали вы это впервые, и зачастую человек, который начинает только закаливание, он зарабатывает тут же воспаление легких. Да, представьте, что в момент миллионы рецепторов посылают сигнал вашему мозгу, что есть определенная опасность переохлаждения, то есть это угроза смерти, можно так сказать. В этот момент он пробуждается, он активирует внутренние глубинные защитные механизмы и условно можно сказать, что происходит внутренний взрыв, внутреннее разжигание пламени и температура тела поднимается до 39-39,5 градусов в моменте. Uh -huh. а, как мы знаем, что большинство вирусов и бактерий погибают при температуре 39 градусов. То есть, условно говоря, в одну секунду идет сжигание огромного количества вирусов бактерий, то есть идет очищение организма. Это было больше на, на интуиции. А, потом а, я начал набирать а, тазики с холодной водой, а, обливаться ее в ванной. А, мне это нравилось. Для меня это было больше как и, и, не то чтобы экстрим, но какие-то такие приятные ощущения. Потому что... Перед тем как окунуться, каждый раз думаешь, зачем оно тебе нужно. Это будет холодно, будет неприятно. Но эти неприятные моменты они буквально несколько секунд длятся. Вот. А после того, как я окунаюсь, либо обливаюсь холодной водой, то это настроение поднимается очень здорово. Вот, чувствую себя классно. В целом здоровье зависит от многих факторов: то есть это и движение, и питание, и закаливание, и внутреннее психоэмоциональное состояние. И не нужно быть фанатичным в чем-то одном. То есть я придерживаюсь такого метода. Как бы все должно быть в балансе, да? Да. да. Хорошо, вы начали с закаливания. Следующим mm -hmm. этапом, который вы для себя открыли, что было? Это то, что я сейчас для себя вижу, это были единоборства. Потому что там нужно было преодолевать себя, там нужно было взращивать боевой дух, там нужно было ну, прорабатывать с многих сторон. Там были это уже были регулярные тренировки я начал заниматься два раза в неделю боксом, два раза в неделю рукопашным боем. То есть у меня было четыре тренировки. И я думаю, что это очень сильно поспособствовало на том этапе формирования моего здоровья. Но после оно, наоборот, начало благодаря этому же методу потихонечку ухудшаться. Когда был сборной Украины, был чемпионом Европы по рукопашному бою, несколько раз призовые места, первые места занимал в первенствах Украины. Ну, ты, мне все вроде нравилось, я вроде в классной физической форме, но на одних из соревнований э, я получил травму ребра э, и недели две-три, наверное, я не мог нормально двигаться и не мог быстро говорить. И тогда я уже начал задумываться, что в принципе спорт, он часто здоровье забирает, наоборот потому что у моих друзей по команде, у кого-то уже коленные суставы были проблемы, выбиты у кого сотрясение мозга, у кого еще что-то, слава богу, у меня вот только, только ребра, ребрами обошелся. И вот лет с 19 я перестал активно заниматься единоборствами и начал изучать различные методики, которые наоборот позволяют здоровье не тратить, а их восстанавливать. И в целом у нас организм работает всего лишь в двух режимах. То есть если мы в таком положении останемся на месяц, нам будут приносить еду, мы будем там кушать, то через месяц мы даже не сможем с вами подняться с, с кресла, потому что наши мышцы атрофируются. Наш мозг он постоянно отслеживает, что мы используем, а что мы не используем. И если он видит, что так, ну он не использует мышцы, зачем я буду тратить силы на поддержание огромного количества э, тканей в теле? Триває вечірня кава. Жодна пігулка не замінить рух, і рух замінить усі пігулки. Таке гасло гості сьогоднішньої програми, який пропагує здоровий спосіб життя. Яка його методика і які подробиці його розробок ми зараз і з'ясуємо до нашої студії? завітав Ігор Філіпов, що ще є кромі фізичних упражнінь, которые необхідне для організму, причому нагрузка долажна бути или ні? Нагрузка, вот как раз разница вот этих оздоровительных методик, которые я использую, которые изучаю, которые передаю людям, там цель другая, чем в спорте. Вот, к примеру, я занимался единоборствами, там были две основных задачи: первая – это эффективно наносить удары, вторая – эффективно от них защищаться, ну, чтобы самому не получать. И получается, когда человек идет за этими целями, условно говоря, выше, быстрее, сильнее, то тратится ресурс здоровья. Я выстраиваю свои тренировки, свои тренинги через цель иметь максимальное возможное состояние здоровья и энергичности. Вот. И тогда под эту цель выстраиваются тренировки, выстраивается питание, выстраивается... Ну, То есть это надо много вы факторов. должны прорабатывать с каждым индивидуально для того, чтобы определить его цель. Есть комплекс упражнений, который может выполнять каждый. Но если вот человек ко мне приходит либо на тренинг, либо на тренировку, то я делаю тест его сердечно-сосудистой системы и подбираю именно для него ту нагрузку, которая будет его развивать. То есть, mm -hmm. чтобы его здоровье, вот максимальные показатели, это он к своему здоровью, к своей силе, выносливости может набирать порядка... Ну, до 25 процентов в неделю. Медицинское образование у вас какое-то есть? Вы говорите, что вы проверяете кардиограмму человека, допустим, или его пульс. Откуда ваши знания? В первую очередь вся методика, все методики, которые я использую, они основаны на знании биомеханики, на анатомии, на медицине. У меня у самого нет медицинского образования. Я не знаю, это плохо или наоборот хорошо. Ну, в чем-то оно могло бы мне помешать. Потому что многие люди как раз они вот в призмах, в рамках одной идеи, что обязательно нужно лечить людей таблетками. Очень много врачей у меня проходили и тренинги, и обучение. Вот в Питере недавно у меня был врач, который обучает студентов врачей. То есть он работает в медицинском в университете. Вот. Я ему показываю простые штуки, он говорит, вау, классно, говорит, я вот сейчас буду студентам давать. Я никоим образом не отрицаю медицину. Я считаю, что это необходимо, что врачи нужны, там и правильные диагнозы, все. Но... Я правильно вас понимаю. То есть, понятное дело, что мы не исключаем медикаментозное лечение, угу. но вы говорите сейчас о способе жизни для того, чтобы сохранить здоровье, да? Угу. Не столько как бы лечиться этим способом, это не способ лечения, потому что если есть травма или рана, то понятное дело, что физические нагрузки и закаливания тут не актуальны будут. Я так понимаю, что это способ жизни для продления ее как таковой. Это и для продления, и для восстановления. Вот, к примеру, у меня э, многие люди у которых проблемы со спиной у кого-то грыжа, у кого-то допустим коленные суставы. Э, и опять же вот, зачастую ошибку люди, когда чувствуют какую-то травму, они просто перестают двигаться. И если они опять же перестают двигаться в вот том же там, коленный сустав, э, э, то кровообращения нет, э, нет питательных веществ, нет кислорода достаточно нет электрических вот этих импульсов, которые генерируют нейроны головного мозга для того, чтобы активировать там, работу мышц. И получается, что эта часть тела начинает атрофироваться и будет становиться все хуже, хуже и хуже. И поэтому движение, оно необходимо. Просто его нужно подобрать правильно, чтобы это движение не калечило человека, а его лечила. Но ну, это уже больше о технике безопасности, с самих упражнений. Какой-то еще пункт есть к э, дополнению, так чтобы в общем понимать картинку вашей методики? Ну если обобщить, то это правильное движение, это правильное питание, это закаливание, временные воздержания от пищи. Ну, условно говоря, можно там... Голодание, на, вы это Частично, да, использую. <laughs> вот. А правильное питание – это раздельное питание? Или что, что вы подразумеваете под словами «правильное питание»? Правильное питание – это тема такая очень обширная. Вот даже книжку об этом написал. А, книжка изначально... «Антидиета» или «Ешь и худей». Да, книжка называется... Ну, это название было создано для того, чтобы... ну, Потому что большинство людей, они не ищут, как питаться, чтобы быть здоровым. Большинство людей все-таки пытаются найти методы, как питаться, чтобы похудеть. Поэтому именно так я и назвал книжку. Я смотрю, у вас тут курага, чернослив, лесной орех. Вы, в общем-то, все природные, да, продукты. Mm -hmm. Здесь приводите пример арахис. Первое, чему стоит научиться, это получать удовольствие от еды. Но ну, если я люблю, получаю удовольствие от чипсов или сухариков. А вы любите чипсы, сухарики? Смотрите, вот у вас есть желание получить удовольствие от сухарика. Если вы не сконцентрируетесь полностью на еде, вы, сколько бы ни съели, вы этого удовольствия не получите. Ну, условно говоря, там вы гештальт не закроете, да, то есть свое желание вы не завершите. Оно будет открытое и оно будет повторяться, повторяться, повторяться. Вот Если же вы, у вас появилось это желание, съесть сухарик, но ну, ничего страшного. Вот вы сконцентрировались, посмотрели, понюхали, насладились вкусом, все, получили удовольствие. Вы закрыли свое желание и всю остальную пачку вы не захотите кушать. В общем, работать надо над собой. Вот. И, и просто, ну, к примеру, вы снижаете количество вредной пищи, увеличиваете там, ну, плюс одно яблоко в день. И uh -huh. все, у вас уже кардинально ситуация меняется. Либо вы каждый день съедали по пачке сухариков, либо съедаете по одному сухарику и одно яблоко. Одно яблоко оно будет компенсировать вот этот один сухарик. И то есть все будет в удовольствии. Вот многие диеты, чем они плохие, чем они ужасные, с моей точки зрения, что человек перерасходует свою силу воли. Она имеет определенный ресурс. І чоє мучується, мучується, намагається там збрасити вес, сидить на дієтах і над собою. Потім в якийсь момент він зривається, сила волі закінчується, і он починає їсти все подряд. Видивитись вечірню каву. Гість сьогоднішньої програми вважає, що треба відчувати життєві пориви і реалізовувати їх. Як він їх реалізував у своєму житті, зараз і з'ясуємо. До нашої студії завітав спеціаліст з оздоровчих практик. Игорь Филиппов. А где вы, кстати, уже проводили семинары? Ну, там Москва, Питер, Белоруссия, Харьков, Киев. Ну, разные города, разные страны. В Молдавии. Иногда выездные какие-то тренинги, семинары за границей. А как давно вы практикуете семинары? Сами тренинги, наверное, лет 5. Вот. Ну и в целом каждый, каждый месяц я обязательно сам езжу куда-нибудь обучаюсь. То есть у меня есть наставники с медицинским образованием, то есть врачи, все, то есть, ну, которые вот следят, то есть я что-то нахожу, я у них спрашиваю, консультируюсь, какая-то задача, которая мне не ясна, то есть есть там профессоры, есть биохимики. Семинары у вас платные? Семинары, да. Угу. Я провожу часто бесплатные мероприятия, вот недавно в Харькове проводил. Но то, что я даю, это может быть для здоровья. То есть угу. человек восстановил здоровье, все классно. Вот, и он это здоровье может эту энергию тратить, куда он хочет. Я поняла, что вы немного занимались спортивной деятельностью. Не сожалеете о том, что оставили ее? Абсолютно нет. Хорошо. Какое-то образование получали? Да, у меня педагогическое образование. Харьковский э, университет педагогический заканчивал. Э, магистр и, иностранных языков. Английский язык, литература. Не захотели состояться в профессии? Э, состояться в профессии, если брать как педагогику, то, условно говоря, я этим и занимаюсь. То есть я работаю с людьми. Э, в плане английского языка я часто путешествую. Э, одно время жил в Америке. Угу. То есть ну, я использую. Там, у меня сейчас есть... Э, Клиенты, с которыми я по скайпу занимаюсь, которые находятся там и в Великобритании, и во Франции, и в Америке. В общем, английский язык мне помогает. Какая страна на вас произвела впечатление? Все страны, они очень-очень интересны. Вот в Америке мне понравилось, там, ну, есть свои нюансы положительные. Потом я после Америки поехал в Индию. Индия совершенно другая страна. Возле магазина какой-нибудь небольшой коврик на нем сидит э, муж жена вокруг них их, там пятеро детей и она еще там шестого кормит э, и у них кроме этого ковра ничего нет то есть они условно говоря практически бездомные вот но тем не менее они сидят они радуются они рады видеть друг друга там дети счастливые бегают но вот эта картина что их состояние счастья абсолютно не зависит от того что они имеют э, но если взять Америку то ну, у меня есть там друг он врач и он говорит, Игорь говорит, у нас есть таблетки для детей от плохого настроения, от хорошего настроения, от нормального настроения. Ну, то есть практически все они готовы контролировать, и вот с детства практически подростка сажают на таблетки. Ну, и вот такие две, две картинки. Мне кажется, вот мы как раз находимся где-то посередине между Америкой да, и Индией. Вот, и нам бы вот как раз совместить одну часть и другую. А в какой бы стране хотели жить еще, если это не Харьков? И не Украина. Если не Харьков, не Украина. Мне нравится Питер, я провожу там много времени. Я какое-то время жил в Дубае. Мне, честно говоря, я не могу сказать, что у меня вот какое-то конкретно одно место. Я больше привязан не к месту, я больше меня влечет, это интересные знания. То есть, если я сейчас Узная о том, что где-нибудь там в Индии, в заброшенном городе, на который надо будет там прилететь в Индию еще неделю пешком идти, есть какая-то интересная методика, знания, которые позволят эффективно работать либо со здоровьем физическим, либо психоэмоциональным, то я сяду и поеду туда. Ну так не раз уже бывало подобные путешествия у меня складывались. Что касается духовности, ходите ли вы в церковь, верите ли вы в какие-либо праздники, соблюдаете ли вы какие-то традиции? И с традицией, ну вот недавно пост был, то есть эту традицию соблюдал Я верю в высшие силы. Есть философия открытого сердца. Это хорошо относиться к окружающему миру, к природе, к себе, быть добрым, искренним, открытым, быть готовым всегда помочь другим людям. А если вас обидели, как вы отреагируете? Вам дают подарок. Вы его можете брать, а можете не брать. Точно так же там, с обидами и так далее. То есть обиды, как я вижу, это больше внутренние непроработки. То есть это какие-то внутренние напряжения, с которыми тоже э, нужно работать. То есть если я обиделся, если я испытываю какую-то негативную эмоцию, то для меня это как сигнал, что о, классно. То есть с этим можно поработать. То есть от этого нужно избавляться. Потому что это такие как груз, который мы можем нести в теле. Еще классное выражение, услышал, что обижаться на кого-то другого ⁇ это... Принять яд, яд внутрь себя и ждать, что от этого умрет кто-то другой. Здоровское выражение. Мне понравилось. Свою семью уже успели создать? Или а, пока нет? Пока времени? еще нет. Я, конечно, представляю семью, детей. И как раз ну, одной из задач, наверное, почему я там собираю эти знания, эти методики и так далее, чтобы уже можно было передавать их дальше. А какое отношение к музыке? Я стараюсь. В последнее время музыку вообще не слушать. Вот у нас есть сознание, и если его там загружать, не знаю, ну неважно, телевизор с утра до ночи смотреть, там интернет, там смотреть ленту новостную, музыку слушать и так далее, то это пространство, оно загрязняется, ну, не то чтобы загрязняется, оно заполняется чем-то, и уменьшается ясность, то есть меньше видения своих желаний, своих целей, вот именно своих, не то что навязано обществом или там телевизором. Какой бы первый и для вас главный совет вы могли бы дать другому человеку? Обязательно двигаться. Неважно, что это будет. И плюс, не надо сразу быть фанатичным и заниматься, что все, там всю жизнь не бегал, сейчас пойду и пробегу за всю жизнь там, марафон. Начните приседать каждый день по 10 раз. Вот просто 10 приседаний. Там, когда садитесь вниз, глубокий вдох, когда э, идет ну, подъем вверх, глубокий выдох. Это будет прорабатывать вашу сердечно-сосудистую систему, бронхолегочную. И причем вот э, 10 приседаний, они должны идти в удовольствие. Вот внутри тоже очень важная тема, следить за внутренним диалогом. Можно приседать и говорить: э, опять эти приседания, как они мне надоели, да, и внутри как бы развивать, развивать эту штуку, ну этот э, внутренний диалог. А можно наоборот включить: вау, классно я приседаю, у меня чувствую там кровообращение налаживается, настроение поднимается. То есть фокус внимания направлять на позитивные изменения, и тогда будет появляться больше энергии и больше желания. Э, ну, продолжать. Спасибо вам, Игорь, большое. Я надеюсь на то, что мы каждый найдем свой способ обретения здоровья. И я так понимаю, что духовная сила и здоровье тоже должны присутствовать. Я желаю вам успехов в развитии вашей методики. И, конечно же, чтобы большее количество почитателей этой методики было. Спасибо вам большое и вам доброго здоровья.